Вкусного всем! Соусы ремулат и равигот на майонезе. Самые распространенные соусы к жареной рыбе на побережье Балтийского моря. Два рецепта очень похожих соусов, но все же немного отличающихся. Сложно сказать, где они появились раньше. В Нидерландах, в Дании, в Швеции. Но одно ясно, это самые распространенные соусы к жареной рыбе от Польши до Великобритании. Везде есть их свои вариации. Мы постараемся дать и главные, и второстепенные ингредиенты. Вы можете добавить что-то свое или убрать что-то из необязательного. И экспериментировать, экспериментировать, экспериментировать. Начнем с соуса ремулат и его ингредиентов. Возможно их будет казаться много, но вовсе не обязательно их все использовать. Основа майонез, без него тут никак, йогурт, лучше греческий, кусочек болгарского перца, весь не надо, будет слишком много, да и он и не обязательно. Корнишоны или каперсы, что-то из них обязательно. Обязательно горчица, но не обязательно анчоусы или паста из них. Яйцо отварное, не обязательно. Сельдерей или сельдерейная соль, тоже не обязательно, но желательно. Зеленый лук, эстрагон, идеально свежий и петрушка, обязательно. Ну и щепотка соли, традиционная. Приготовление гораздо легче, чем все это собрать. Нарежем зеленый лук, только зелень. В этом соусе все гармонично. Резкий вкус ни к чему. Нарежем эстрагон, он же тархун, он же не помню как-то тоже еще. Это легко. Снимем листики против шерсти и нарежем меленько. Сухой будет не то. Вообще эстрагон тут обязателен, как и кервель, которого у нас днем с огнем не сыщешь. Разве что в поле, поэтому без него. Также мелко порубим петрушку без жестких стеблей, У сельдерея отрежем листики и мелко нарежем. Вообще я предпочитаю сельдерейную соль. Сам сушу стебли сельдерея в электросушке, а затем измельчаю в бывшей кофемолке. Но не у всех есть такие возможности, поэтому попроще. Корнишоны нарежем меленько. Вообще все режем меленько. Поэтому режем перец мелкими кубиками, но не в труху. Честно говоря, в этом соусе он больше для красоты, чем для вкуса также режем яйцо, а вот оно как раз больше для вкуса. Каперсы разрежем пополам каждый, отлично для этого соуса. Прекрасный привкус дают, хоть их и немного. А теперь смешивание. Лучок, корнишоны, зелень петрушки, зелень эстрагона, кервеля нету, жалко. Перец красный, красивый, сладкий каперсы, зелень сельдерея, горчица, йогурт, яйцо, ну и конечно майонез. Домашний. Рецепт есть на нашем канале. Очень вкусный. Вкуснее магазинного. Я бы только его один ел. Но соус у нас тоже получится нарядный. Также немного анчоусной пасты. Можно анчоусы. Но их необходимо будет мелко нарубить. Очень вкусно в этом соусе привкус анчоуса. И щепотка соли. А теперь все это вымешать. До однородности. Аккуратно. И соус готов. Конечно, по количеству продуктов это почти салат, а не соус. Ну, Во-первых, не обязательно все, что мы добавили, добавлять в один. Попробуйте варианты. Мы лишь даем то, что встречается чаще всего в соусе ремулат. Да и к жареной рыбе в кляре он просто восхитительный. Можете ощутить себя на берегу Балтики, где-нибудь в Швеции, Нидерландах, Дании. Попробуйте. Кроме рыбы и этого соуса, может быть еще бокальчик пива. Больше ничего не нужно для счастья. Но счастья не бывает много, приготовим еще кусочек, или точнее тарелочку соуса Равигот совсем по-голландски. Потребуется гораздо меньше, а вкус будет волшебный. Опять петрушка, эстрагон или тархун и зеленый лук. Но еще и обычный лук, а лучше если это будет шалот. Корнишоны майонез. Нарежем лук зеленый. Опять только зеленую его часть. У эстрагона или тархуна также отделим листики и мелко их нарежем. И также у петрушки отделим стебли, они не нужны, а листочки мелко порубим. Измельчим корнишоны. Кстати, их тоже тут можно заменить каперсами. Но я бы брал что-то одно. Или корнишоны, или каперсы. Будет разный вкус, но всегда сбалансированный. Нарежем лук небольшими кусочками. Вообще тут можно резать не очень мелкими. Мы просто готовим все это для измельчителя блендера. Уложим в высокий и довольно широкий стакан лук. Добавим майонез. Корнишоны. Зеленый лук. Петрушку, тархун. Опять-таки по-голландски. Тут хотелось бы увидеть кервель. Маниакально с ним просто хочется и нету. И взобьем все это блендером до однородной салатного цвета массы. Вкуснотища просто получится. И просто, и очень вкусно. Соус отличается по цвету от ремулада, он нежно-салатовый и по-своему очень вкусный. Рецепт был взят с нескольких голландских сайтов и мы не пожалели. Это действительно как в Амстердаме. Рыбки бы еще жареные. Но о ней и еще одном тоже популярном соусе в следующем выпуске. А пока спасибо, что смотрели наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!